У рубриці Особисті фінанси допомагаємо приймати зважені рішення, підвищуємо фінансову грамотність населення. Далі говоримо про плани уряду збільшити збір до пенсійного фонду з іноземної валюти з піввідсотка до двох. Крім того, законопроектом пропонують обмежити розрахунки готівкою на рівні 15 мінімальних зарплат. Таке затягування пасків не на руку пересічним українцям. Водночас, за словами фінансистів, це може дати поштовх до стабілізації економічної ситуації в країні. Чи правильні кроки робить уряд? Ми розпитали в Олексія Капустинського. Олексій Капустинський, радник генерального директора рейтингового агентства, понад сім років присвятив професійній роботі в агентстві, займаючись питаннями рейтингів фінансового сектору. До цього займав різні відповідальні посади в Міністерстві фінансів України та Держфінмоніторингу. Працював у страховій компанії, був членом громадської ради при мінекономіки. Чи відчують на собі пенсіонери покращення від збільшення збору з інвалюти? В принципі, ось ці всі міри, які як в би, призвані. улучшить жизнь нашим пенсионерам, улучшить жизнь социально незащищенным. На самом деле они решают очень маленькие проблемы. И они играют скорее сейчас негативную роль и имеют негативный эффект, потому что они побуждают искать источники, как эти препоны обойти. Вот тот же черный рынок, те же возможности занять, рассчитаться со своими друзьями, знакомыми, вести эти расчеты. Минуя банки, в принципе, степень повышения налога прямо пропорциональна степени того, сколько людей захотят воспользоваться такими услугами. Чи выиграют банки ведь сбору с до пенсионного фонда в четыре раза? В конечном счете выиграют или проиграют банки от внедрения такого налога, это еще вопрос. То есть, да, в коротком периоде, где-то месяцев 6-7, конечно, все успокоится, устаканится, но в конце концов возникнет ситуация, когда банки будут зарабатывать в конце концов меньше на этих двух процентах, чем они зарабатывают сейчас от полупроцента. То есть налог на покупку валюты, который действует сейчас. То есть было ли просчитано это? Возможно, это было просчитано. У меня, например, вот... У человека, который э, сталкивается время от времени с финансовым рынком, у меня сомнения на этот счет. На какой час уряду варто застосовывать и такие обмежения. В краткосрочной перспективе может быть, в долгосрочной перспективе это приведет просто к замиранию рынка. Наверное, можно только сказать, что эти, ври... эти меры, эти меры, скорее всего, скорее всего. Э... Будут носить такой характер хотелось бы верить что они временные. чи обмеживать и разрахунки готівкою на рівні 15 минимальных зарплат ограничение в размере 1000 евро на одну операцию в наличной форме она действует в европе около двух лет в принципе уход от наличности позволяет развиваться тем же банковским технологиям позволяет э, улучшать показатели работы банковской системы, улучшать качество обслуживания, улучшать качество IT, создавать определенную защиту и, в принципе, стимулировать э, в принципе, обмен безналичными, без, э, стимулировать безналичные расчеты. И здесь можно сказать, что Украина идет в, в русле тех тенденций, которыми живет мир. Хорошо это или плохо, здесь есть свои минусы, конечно. То есть э, многие предпочитают и предпочитали, и предпочитают обмен наличными, ввиду того, что не доверяют, ввиду того, что опасаются, что определенная информация попадет не туда, куда надо, что будет э, лишнее внимание, либо будет обман, воровство и так далее. За каких умов нового нововведения запрацуют в Украине? В Нашей стране нужна хорошая компания, наверное. Ну, нужно просто объяснять людям, разъяснять, показывать, почему и зачем это делать. И насколько это может сэкономить время. Конечно, есть э, сферы, где, где это менее понятно и... Люди консервативно настроены, как-то больше не очень склонны верить. Но это опять же это вопрос того, что нужно просто уметь объяснять, разъяснять, показывать, рассказывать. И вопрос опять же постепенный. То есть можно внедрять эти ограничения постепенно. К примеру, ввести какой-то льготный период, в течение которого люди просто бы это осознали, привыкли. Ну, в принципе, это вводится с Нового года. В принципе, есть время и у тех же надзорных органов, у государства, и тех, хто заінтересований в тому, щоб робота нормально, щоб ви все це грамотно об'яснити розказати. Експерти переконані, лише в сукупності такі нововведення можуть піти на користь вітчизняній економіці. При цьому зазначають, заходи слід вживати лише в короткостроковій перспективі, інакше вони сприятимуть розвитку тіньової економіки. Нагадаємо, НБУ з 1 вересня 2013 року обмежив готівкові операції сумою у 150 тисяч гривень. А згідно з державним бюджетом, на поточний рік мінімальну зарплату встановлено на. 1218 гривень на місяць. З вами була програма «Фінанси». Ми знаємо все про гроші. Більше за тиждень.